если провести правильную приемку квартиры. Что это и зачем она нужна? Приемка – это когда к вам приходит квалифицированный мастер и осматривает вашу новую квартиру. Искать он будет это и это. Вернет ли сам факт приемки ваши деньги? Нет. Но это первый шаг, необходимый для того, чтобы восстановить справедливость и победить зло.